костер, костер священный, который омывает, очищает. И, конечно же, друзья мои, вы становитесь на долю чище. И, конечно же, друзья мои, вы избавляетесь от всех невзгод, всех обид и, конечно же, всех болезней сегодня, в этот купальский день. Стоп. Друзья, я предупреждаю тех безопасности о том, что если вы не рассчитываете свои силы со своим ребенком, придут через костер, не стоит этого делать, не доходите до сумасшествия. Будьте внимательны, помните, что за жизнь и здоровье своего ребенка несете ответственность только вы сами и только вы. Стоп. Я еще раз предупреждаю, кто в тапочках, я не пущу на костер нисколько. Вы думайте головой своей, пожалуйста. Взрослые, дети, в тапочках прыгать нельзя. Уйдите с костра, пожалуйста. В сандале фиксированная пятка должна быть, либо босиком. Вы же потом будете сами говорить, что праздник испорчен, и жаловаться на нас. Пожалуйста, будьте добры. 1000 раз предупреждаю об этом. Отсюда, пожалуйста, тоже разойдитесь. Пожалуйста, вправо либо влево. Но неужели так непонятно? Люди бегут с костра. Стоп. Нет. Не поднимите ни вы, девочку. Нет, не поднимем. Я не хочу потом отвечать. Все. Друзья мои, я буду на самом деле очень строг и жесток с вами, если вы не понимаете меня с полуслова.
родителям. Только с его ответственным лицом. Так, дорогие друзья, давайте еще раз прослушаем правила безопасного поведения при прыжках с костром. Обратите внимание, что пламя высокое, метр в высоту, угли горячие. Если вы даже заденете мельком это пламя, вы получите ожог. Поэтому родители, которые почему-то радуются, что их ребенок будет без их присутствия прыгать над костром, опомнитесь, ребята, опомнитесь, это опасно. Это опасно. Аниматоры всего лишь помогают родителям, бабушкам и дедушкам сделать прыжок. Это ни в коем случае не рекомендация, чтобы ребенок это делал сам и делал это без вашего присутствия. Обратите внимание, что родители в полной мере несут ответственность за жизнь и здоровье вашего ребенка. Продолжаем. Есть тоже еще желающие. Подходим к нашей зоне. Старту. Точно бегами серебряны, говорят, красивая и ветрена. Лепесток летит на ромашковый, а кого люблю, меня не спрашивай. Лепесток летит на ромашковый, а кого люблю, меня не спрашивай. Вспомнились мечты заветные, горе дарят мне цветы рассветные. Я сама любви такой уверена, что ты Так, есть еще у нас желающие? Или ответственность сыграла у родителей, в конце концов, наконец-то? Итак, пожалуйста. Кто еще желает, подходите. Друзья мои, еще священный огонь, еще горячий, высокий, поэтому есть возможность у всех перепрыгнуть. Кто рассчитывает свои силы.
Чебатука, хорошая баба, набавила мужичей, нажарила сало, затела и поела, еды налила. Сыграй, милый перебор, сыграй хорошенечко, я маленькая девчонка, припою маленечко. Хорошая баба, набавила мужичей, нажарила сало, затела и поела, еды налила. Итак, дорогие друзья, напоминаю о том, что у нас купание в бассейне закончилось. Выходим все из воды, и бассейн закрывается на обработку. Поэтому сейчас дружненько все покидаем территорию бассейна. Можно подойти к костру и еще погреться и перепрыгнуть через него.
Так, дорогие друзья, на сцену у нас подниматься нельзя. Сцена находится под напряжением. Световые приборы и наш звук находится под напряжением 380 вольт. Это опасно для вашего здоровья. Сцена запрещена для посещения посторонними. Раз-два. Ну что, дорогие друзья, буквально 10 минут осталось у нас на прыжки над костром, поэтому все, кто хотел, сделаем это сейчас, 10 минут, а потом мы прекращаем это делать, даем, наконец, нашему костру догореть, поэтому все, кто хочет это сделать, делаем это. Если вы ребенок, то делаем только с родителем. И помогают нам аниматоры. Аниматоры нам помогают. Соня у нас прекращает прыгать, уже напрыгала 93 тысячи раз. Надо постоять, успокоиться. Прыгают у нас только гости. Поехали.
Итак, друзья, ну что, минута осталась. Те, кто хотел прыгнуть, прыгает. И после этого прекращаем это делать. Итак, минута у нас на последние прыжочки. Все, кто хотел сделать, прыгаем. И на этом все. Так, все, ребята, напрыгались. Те, кто хотел прыгнуть, прыгнул, перекрывают наши аниматоры. Доступ к костру у нас уже закрыт. Все, догорает костер. Всем остальным желаю хорошего настроения, приятного сна, ребята. И увидимся завтра вместе с вами на зарядке в 9:30. Я уверен, все вы придете сюда на гранд-сцену. Или, если будете спать подольше, придете к 10 утра на наш пляж. Именно там мы проводим зарядку в 10 утра на пляже. Ну что, друзья, всем хорошего настроения и увидимся.